такими-то свойствами. Просто окно в соответствии до 15 А сам до 115 он говорит о размерах, окна, о допусках на окно. То есть, если окно должно быть произведено тысячу миллиметров, в каком минусе или в каком плюсе я мне разрешается уйти от этих тысяч миллиметров. А паспорт регламентируется дсу номер 15 а что, чем он наполнен? Сам паспорт чем на, на пол? Какие показания? В паспорте я должен. Не, с, не с на, на. Ему проект надо закладывать. И вот дели, что ему да. ну, так скажи, Но что теперь в проекты должен проектанты закладывать. А в проект теперь в паспорте стоит, это из какого материала изготовлен, какой металл установлен в окне, какой уплотнитель применяется. И какие свойства и каким свойствами обладает окно. То есть стоит сопротивление теплопередачи стоит и должны быть прописаны классы. Но классы не прописаны в паспортах на сегодняшний метод. По воздухопроницаемости, по водонепроницаемости и класс ветровой нагрузки. Это нет. Этого нет. И теперь, когда мы вот сейчас работаем для того, чтобы модернизировать или усовершенствовать эту систему прозора, мы хотим, да, чтобы каждый, кто теперь выбирал не имея проекта, например, директор школы у него есть какая-то какая какая сумма денег, которую он хочет инвестировать взамен замену И он просто кликая, не понимая, не зная основ проек проектирования, да, просто кликая по галочкам, он должен получить некий продукт, который он потом выставит на прозор. Потому что сейчас на прозор выставляется просто цена, а свойства вообще никто не говорит. Потому что само прозор сделал шаг гораздо быстрее вперед, чем техническое регулирование отрасли в Украине. Потому что мы задали вопрос по проводам, по электрическим, да, когда я, мне нужно провод на 10 киловатт, то как я куплю его на, на Прозора? Так нам и сказали, что покупатель должен сказать, что у меня провод на 10 киловатт. И поэтому этот провод стоит столько-то денег. В окнах такой ситуации пока нет. Еще вопрос. Еще вопрос. Вот вы говорите, что цикличность начали проверять на фирме Германии. Ну, открывание-закрывание, это зависит от фурнитуры, какая там фурнитура стоит, шарниры какие-то, и уплотнитель какой стоит. А окно что выдерживает, что не выдерживает? Оно соответствует тем циклам, которые задекларировали, что 20 тысяч. Теперь... как это? Окно сложный, сложный строительный продукт. Состоит не только из фурнитуры. То есть окно также состоит из металлических вставок, вкладышей. Теперь используя... Эти металлические вкладыши номинальной толщиной всего 0,9 миллиметра и не соответствующей геометрии мы тоже получаем То тот же самый результат. Того, что на меньше а, да. Тот, как мы как производители говорим, что ты используешь все, что мы тебе нарисовали, один и один ты и получишь два. вот этот результат. Один и два. А, ну сейчас пришли к 1,2, оно работает 1,2, но это граница 1,2, да. То есть, по нормам 1,4. А, а, по нормам у нас есть 1,5, полтора миллиметра. Минус 2,5. Но 8, 8, 9, 9 ржавые вкладыши. А, по нормам вкладыш должен быть 1,5. Оцинкованные обязательно. Толщина сейчас цинка я сейчас не могу сказать, не, не помню. Просто. Напыление. Да, напыление. И 1,5 минус допуск, который придает производитель. По нормальному это есть где-то вот если мы разбираем окно с нормальной сталью, это где-то 1,4, 1,35. Но не меньше. Теперь основная масса рынка работает с металлом 1,1. Особо талантливые работают с металлом 0,9. Скажите про камерность и про этих стекол. Трое, пятеро. спросите, а вы заводите армировку или нет? Мы завозим армировку, но теперь вы как покупатели, вы как покупатели, придя к, дилеру уже нашего партнера, вы не обладаете всей полнотой информации, и поэтому вы говорите, мне нужно окно. А дилер делает хитрый шаг и не спрашивает, а какое вам армирование надо. Но вы же участвуете в тендерах, предположим в высотках. А там же вы понимаете, что свыше второго этажа, по ветровым нагрузкам, у вас по вашим нормам там уже минимум двойку надо ставить. Да, вы вот все же на мы все прекрасно понимаем, но мы не понимаем, как можно обойти бюджет. Понимаете, есть бюджет на 100 тысяч, а наши окна стоят 150 тысяч. а да, вы заставляете, предположим, чтобы там делать, ну, вы же понимаете, да, там и по и г ставят, чтобы хотя бы замкнутый цикл стоял. Мы заставляем, да, но то, что касается тендеров теперь, да, мы не можем заставить, потому что бюджет есть 100 тысяч. У каждого бюджет, как оно складывается? Бюджет, он складывается из проектной документации, из экспертизы уже. Ну, а 100 вот 100 или 150, теперь вы... вы, вы, наверное, меня больше научите, потому что мы сейчас стоим перед стеной, и не можем преодолеть эту вот стену, да, которую нам все наши переработчики говорят. Бюджет. На стройку есть бюджет. Я не, я не могу заложить туда металл 1,5. Бюджет проект, проект, это проект. И все. Поэтому то, что ну, а кто тогда нарушает тогда проекты? А технадзор не примет, это ваше взаимоотношение заказчика. Да, с заказчиком. Технадзора не сейчас нет, нам все, есть, все нет. Никак не нет. Технодор есть. есть. Тогда, почему тогда вот в Киеве у нас 80% строек? Я говорю, 80% строек стоят некачественные Это то, что говорит Иван вам. Нет, это Там потому что бюджеты так заложены. Это так бюджеты заложены. Но дело в том, что к вам тоже приходят Опять же, кто? Представитель заказчика к вам приходит и говорит, вы можете сбросить цену на профиль? Вы сидите и выжимаете себе руки, да, я могу сбросить. Можно. После этого, для того, чтобы сделать халтуру, вы делаете, не вы, да, потом тебе ставят 0,8 еще и гофрированное, и еще не полный обвяз, сделают фурнитуру туда, для того, чтобы лезть в бюджет. Хотя при стекле 0,75, ну, в принципе, в общем-то, как получается. Но прижимов там, как таковых, нет. Нету. И последний вопрос, если можно, вы будете ли переходить с ЛИПД на у нас в программе есть как и резинки, так и. Потому что не до минус 15 больше не работают. Поэтому мне бы хотелось бы рекомендовать, или вы, например, другие. Подождите, ИПДМ это мы говорим о резинки, Мягкий каучук или мягкий. мягкий ПВХ. Потому что ИПДМ в моем понятии это мягкий каучук. Ну, будем говорить мягкий каучук, тот, который идет сворочные резинки. Теперь мягкий каучук он работает и меньше чем минус 15, а вот мягкий ПВХ он действительно работает до минус ну, до минус пятнадцать. Ну, просто вот если так говорим такими понятиями, да, мягкий каучук он работает и, и минус до 60, минус там, да. там до минус 40 и до минус 50, мягкий мягкий ПВХ работает действительно до минус 15, но тот уплотнитель, который стоит и который прижимается стеклопакетом, он не подвержен никаким деформациям. Он один раз прижался и он там работает. А створочным здесь он всегда находится в тепле или практически всегда находится в тепле и с ним тоже не происходит никаких деформаций. Единственное, что очень важно, стоит там балконный блок, чтобы сила прижима на ручке были подобраны правильные ответные части. Теперь здесь, как мы, как системный разработчик, несем ответственность за наши системные части, которые для нас разработали переработчики или производители фурнитуры. А местные производители, которые работают с местными производителями фурнитуры, они, к сожалению, у них другая философия, и они разработали одну ответную часть, которая подходит на все профильные системы. Про камеры. Тенденция однозначно... Ну, покажи, что камеры все знают, не, не, не все знают, так я вот окно возьмем. Подключи, да, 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 да. я, я думаю. Тут не да. видно. Это вы сразу вот сюда, смотри, вот сюда привезешь, окно обрезанное. Конечно, а, я прям я привезу. Чтобы, чтобы я здесь да, да, у нас, сейчас мы здесь с вами видим 60 миллиметров. Да? Ну, Толщина, монтажная ширина, монтажная ширина, ширина, монтажная ширина 60 мм, количество камер здесь 3 камеры. Тенденция сегодня на рынке такова, что спросом пользуются профили с монтажной шириной или с монтажной глубиной от 70 мм и выше, с количеством камер не менее 5. Это сейчас используется спросом. Теперь, если мы говорим о стеклопакетах, нету разреза на стеклопакетах. если мы говорим с вами о стеклопакетах, то для того профиля, который я вам показал, необходимо устанавливать двухкамерный стеклопакет. В этот профиль максимальная толщина стеклопакета 32 мм входит с двумя энергосберегающими стеклами. Если мы говорим о профилях, которые базовая толщина профиля 70 и выше миллиметров, то в такой профиль мы можем устанавливать стеклопакеты 40 мм и одно энергосберегающее стекло. тогда мы выполняем свойство 0,75. но тут необходимо учитывать краевой эффект стеклопакета. с какой рамкой изготовлен стеклопакет? в данном случае с алюминиевой рамкой, поэтому при определенных размерах этих оконных конструкций это условие может не соблюдаться. Поэтому обязательно требуется тепловой расчет оконной конструкции, что мы охотно сделаем для вас и для ваших партнеров. Чем смазывать резинки? Уплотнитель. Уплотнитель. У нас как два вида, да? Мы не говорим о цвете. По цвету нельзя определить, какой уплотнитель. Черный цвет, он также бывает у нас мягкий ПВХ и мягкий каучук. И серый цвет, он также бывает мягкий ПВХ и мягкий каучук. Мягкий каучук, Искусственный пучок, извините э, Смазывается силиконом жидким А мягкий ПВХ просто протирается мыльным раствором Больше ничем не смазывается Помогает, Помогает. Спасибо. Грязь Нет. должна быть удалена Нет, не должно быть грязи Я, если дозволите опять заведу свою шарманку Справа думаю, что то, на что вы жалеетесь Вот зараз Я готовий стверджувати, що власне і створена е, ця ситуація руками самих виробників. Чому? Тому що е, на сьогоднішній день е, коректної норми на встановлення вікон металопластикових на ринку немає. Тобто будівельник ставить як йому на Бог на душу положить. І ця норма, яка реально вроді є. Вона не соответствует той технологии, которая прописана в соответствующем ДОСТУ на установку вікон. Там не навіть всех материалов, которые необходимы для установки випа. Вот второй. На сегодня нет. Все есть. Есть. Вопрос, есть. Вопрос, есть. Вопрос работает там ли оно. Там есть. Там есть у вас сертификат, сертификат и 4 протокола нет, я говорю за норму на выполнение установки веков в элементах кошторисной нормы а это как за тема прописывает у себя вы я говорите о монтаже конструкции есть ДСТУ о монтаже конструкции нет, есть ДСТУ да. ДСТУ, регламентирует установление. установку да. но этому ДСТУ ни один будивельник не дотримуется потому что у него есть норма элементная кошторисная норма которая ДСТУ ну, не совсем да. отвечает Так я би там і говорю, що в бюджет, бюджет. От я ж далі говорю. Тобто це перше. І для цього ні один е, виробник, хоча ми неодноразово звертались, для зміни цього ДСТУ взагалі нічого не зробив. Нас це не цікавить. І пункт другий. В цьому ДСТУ передбачено вартість вікон. На сьогоднішній день металопластикових вікон у, е, у будівельників як продукт, немає. Вони є на ринку. Але кода, продукту його немає, тобто в програмі поставити не можна. Відповідно, і вартість на ці вікна ніде не представлена. Коли звертається до виробника, наприклад, ну, не вас, інших, вони кажуть, ми тільки профіль, це остальне партньори. А цих партньорів на всіх кутах. В результаті, коли туди приходить кінцевий споживач, він йому що дає саме дешево. В результаті в кошторисників складається враження, що Якісне вікно не е, 2000 за метр квадратний, а всього 800 гривень. І потім звідси виникає бюджет. Тобто, коли приходить... Я хочу спитати, коли будуть норми на вікна адекватні і коли вікна будуть представлені у будівельників по вартості, яка реальна. А не наименьшая и ну... Так это не к вопрос. А, ну, а, чего? И, а в я в... вам объясню. Потому что в, доля, доля в окне их продукции всего максимум 25%. Как они могут на 75%? Вот сейчас Века, разум с другими, абсолютно У них очень качественный профиль. Нет, вот Века, разум с другими производителями, абсолютно нормально співпрацює в плане спецификации. Это задание требовало вот так само поднимать, то что все его не в чему за Они все могут только потребовать, готовы. что вы должны поставить. А производитель захотел поставить туда армировку 08 и все. Они же не могут. А, тут хотят. проблема настолько многогранна, что как вам сказать. С 2008 года мы начали заниматься этой темы. Сейчас у нас 2016 год, мы встречаемся, мы обговариваем, а восты поныне там. Только продукция стала еще хуже и вместо Тогда 0,6 да, этого значения И однокамерного стеклопакета Сейчас устанавливал двухкамерный стеклопакет А ничего не поменяло Теперь то, что касается самого, самих, самого набора ДСТУ Мы считаем, что сам набор ДСТУ Он вполне адекватный Это 15, это 23 Это на по проектуванию И влаштуванию Викона Это 146 на останову Этого вполне хватает И они описывают полностью То, как можно изготовить качественное окно Теперь, чего у нас нет, это я действительно я с вами согласен, что каждому окну э, присвоить код. Но присвоив код, откуда люди будут подтягивать цены. Потому что, как мы смотрим по тендерной документации, на тендер люди выходят, окно стоит 2000 сейчас, гривен квадратный метр. Вполне адекватная цена. Но когда ты приезжаешь после того, как этот тендер прошел, и смотришь на эти окна, то там оказывается эти окна установлены не по 2000 квадратный метр, а по 1000 квадратный метр. И ты стоишь и думаешь, а в чем теперь, как ты можешь это поменять? Вчера я вернулся из Ивано-Франковска, как раз мы там были на одной стройке, где стояли эти окна, которые не соответствуют еще тем требованиям 31 ДБ. И Наши... когда мы поменяли окно, хозяйка стояла и говорит, вот, вот такие окна. Наши самые лучшие не, вы же можете вперед производства делать паспорт и смотреть, на производство пришли и контролировать. Вот да, мы, мы спорим постоянно, да, мы должны 90 человек выгнать, теперь на работы. Да. То есть и, мы просто кон... пришли и показали. Вот вы смотрите паспорт. Нарушение, нарушение, нарушение. Да. Устрани. Это в вашем. Это, это, не это в нашем. Но мы производим профиль. Теперь пришло. вы нам дали деньги. Вы хотите этот профиль порезали на батоны? Хотели, да. порезали его куда-то еще? Это в вашем разговоре. про те, що ви не можете впливати на те, що зараз давність. А при, всьом, при том, що ваша качесне продукти, а саме молоді відформувати. Я з такому не погоджені. От я на цьому технічному засіданні, ви теж були, да, коли да. я пускай. Я розказував, як зараз це все працює. Згідно ДСТУ, зробили проєкт, порахували вікно, проєктант написав, яке має бути вікно. Коли приходить цей проєкт до кошторисника, Кошторисник не знає, як це вікно називається. Він просто каже, металопластикове вікно, крапка. Так же і архітектор. Да? Так. Бо в нього немає з чого поставити. Він собі ж поставив, що як за потрібне. А будівельнику тільки цього і треба. И замолвник. Не-не-не, там как раз Въездок заказчик делает. Нет, заказчик приходит, у него есть бюджет на это дом приходит не выше. Заказчик не чему. разбирается в чем. Який проект написал проектант, яку цену заложил, заказчик мусит его дотримываться. А дальше вы это Раз, не найдете э, Смотрите, наш завод, да, который находится в Боровском районе, э, Калиновка. Вот Он открыт для всех. Кто хочет, пожалуйста, мы приглашаем всех, всех в гости. Пожалуйста, приезжайте, смотрите, мы все расскажем, покажем и объясним. К нам приезжали строительные организации. И говорит, мы все заказали. И там один был из закупок. Он говорит, мы все заказали согласно ДСТУ и согласно проекта. И начинает показывать фотографии. Люди, которые покупают окна, они не знают, какие вопросы Понимаете, в чем вопрос? Какие вопросы нужно правильно задавать, чтобы тебя не обманули? Вот когда они уже получили от нас первую информацию, сказали, окей, мы ее сейчас обкатаем и приедем к тебе еще раз, второй раз в гости и зададим другие вопросы. ты нас научишь, какие мы следующие должны вопросы задавать. Поэтому, если у вас есть такая потребность закупать окна, и эти окна должны быть качественные, приезжайте к нам в гости, мы вас научим, какие вы правильные вопросы должны задавать.